Короче, ребята, меня попросили ограбить банк в Брукхевене. Ну, давайте начинать. Короче, погнали. Я сейчас зайду и включу дальше запись. Так, у меня запись идет. Стоп, запись, Санек, ты ее выключил? Я захожу в Брукхевен. Вот, смотрите. Сейчас буду грабить какого-нибудь игрока. Давайте. Смотрите. И давайте. Смотрите, я не умею делать какие-то такие скины, поэтому я сразу беру вот такое вот, более черное. Такая формочка копа. Вот это. Ребята, я убираю пластырь, волосы. Это пластырь. Так, все, нормально вроде бы, осталось только уменьшиться. Берем бомбу. Бомбу берем. И телепортируемся в какой-нибудь домик. Нет, нам еще нужно вот это вот. Вот это. Сейчас мешок. Я не люблю грабить с помощью такого мешочка. С помощью мешка. Я обожаю такие премиум дома. Ладно. Да тут все, видимо, премиум. Нет, я не умею здесь грабить. Я не знаю, где. Опа-на. Давайте. Погнали. Так. Она идет? Нет. Даже не заметила. Топчик. И сейчас тэпнемся быстренько. Вот. Марик, ты меня провожал? Я грабанул его. Теперь валим. Все, допустим, куда-нибудь сюда. Ну все, а на этом все. С вами был Маркус Про Роблокс. Всем пока-пока.